Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы будем делать ремонт в квартире сталинской застройки. Дом 1960 года постройки. Вот так называемая Сталинка. Полы здесь, как вы видите, высокие. Были изначально плиты очень узкие, коротенькие. Мусор мы уже убрали. Соответственно, вывезли мы отсюда порядка 4 газелей по мусору. Вот еще стоит мусор, еще одна целая комната у нас, которую еще предстоит демонтировать. Вот можете посмотреть, как она выглядит. Вот фрагмент старого пола. Можно посмотреть. Здесь у нас, значит, доски идут на подкладках, на бабышках. В общем, пол абсолютно старый, вот необходимо менять, демонтировать и делать нормальный новый пол. Это к вопросу о том, чтобы вы понимали, что в старых домах при демонтаже пола остается очень много мусора. В данном случае вывезли уже 4 машины и предстоит вывезти еще 2. Соответственно, в сумме предполагается будет 6 газелей только мусора вывезено с этого объекта. Поэтому, когда вы вскрываете старые полы в старых домах, то будьте готовы к тому, что вывоз мусора обойдется вам, в общем-то, в копеечку. Монтаж будет производиться на лаге. Вот уже закуплены бруски 50 на 70, длиной 3 метра. А также уже закуплена фанера. Это у нас 18 миллиметров толщиной. Сорт 4,4. Монтаж будет производиться вот на такие анкера для регулируемого пола, можете посмотреть. То есть это анкера на 230 мм, самые длинные в линейке. У них рабочая часть 190 мм, то есть 19 сантиметров. Такой пол можно поднять где-то в районе 22-23 сантиметра. Вот можно продемонстрировать, какая высота здесь старого пола была. Посмотрите, анкер 230 миллиметров в высоту, он практически весь будет задействован на этой высоте. То есть пол был очень высокий. И делать мы будем такой же абсолютно высокий пол, чуть-чуть пониже старого. Так попросила заказчица. Как вы видите, плиты очень плохого качества. Все бугристые, немножко с трещинами, короткие, в общем, очень старые. Но я думаю, никаких проблем не будет. Но для наших монтиров они встанут здесь как родные. Бетон у нас здесь плохого качества, дом очень старый, поэтому мы вам рекомендуем делать в начале отверстие буром на 6, а потом буром на 10. Так отверстия будут более качественные, более ровненькие, анкера в них будут сидеть просто отлично. Для дополнительной шумоизоляции мы будем использовать вот такую вот ленту. Лента уплотнительная Dichtung S-Band. Вот можно посмотреть, маркировочка у нее идет 70 на 33 миллиметра по толщине. Вот она вот такая вот идет. Она по ширине ровно 70 миллиметров, так же как и лаги, то есть ровненько ляжет на лаге. Вот можно здесь посмотреть, вот она так вот примерно выглядит. На бетонное основание мы будем укладывать вот такую вот пароизоляцию. Вот она у нас уже закуплена, и соответственно дальше мы будем укладывать шумоизоляционные маты, тоже КНАУФ. Вот у нас еще раз фрагмент лаги с наклеенной уплотнительной лентой. Вот можно посмотреть. Вот она 3 мм толщиной, она липкая. Но все равно ее недостаточно. Вот здесь она краешек оторвался у нас. Она все равно легко отрывается. Поэтому для того, чтобы она сидела на лагах более надежно, нужно еще использовать обычный степлер. Вот мы тут одним небольшим ударом, вот у нас зацепили ее, и так вдоль ленты зацепить к лаге, и у вас все будет отлично.
После того, как лаги будут монтированы, будет укладываться вот такая вот шумоизоляция Acoustic Now для тишины в квартире, так она и называется. Поэтому все будет выполнено по технологии, и с шумом проблем никаких не будет.